Мы сюда переехали, и мне тут нравится вместе с Мишей. Когда начали врачи обходить в школу, а потом повозли в Лисичанск на комиссию, и там я выезжал в больницу, вот поставил ему диагноз мышечная дистрофия Дюшена. Он был у нас дуже такой отсталый, длинный. Ходить он не хотел далеко. До пяти лет в коляске возила. Ну так ругала, заставляла, думала, что он просто балуется. Я не думала, что ну, такая страшная болезнь. Я ему постоянно помогаю. Или руку поднять, или принести штакан, когда он меня просит. Потому что он мой брат. Я люблю его. Ему надо, чтобы и голова фиксировалась, у голова падает, а назад он сам не поднимает Ему надо, чтобы все было привязано, или пристегнуто. Там спинка должна быть повыше. Я бы хотела, чтобы он ходил, чтобы мы вместе с ним гуляли, там, бегали, прыгали, рисовали.